Обычно ставят дождик, не бывает. Ты, кстати, Галия, мы же это всю дорогу зато твой дождь отмывали. Они тащили дождь за собой, но у них ничего не получилось. Да. Как только приехали, дождь прекратился. Вот они ехали под дождем 1 день, потом Два дня мы под 2 дождем. дня под дождем. Да, еще сюда приехали под дождем. Да вот сейчас вот уже. Нет, сюда приехали, я дождь отменил.